Друзья, пришел на рыбалку. Сижу на фидер, рыбачу. Так и расставился. Пока что поклевок не было, но я стараюсь попробовать поймать что-нибудь. На свой новый фидерочек. Ловлю вот здесь под камешом. Ну, пока что-то нет. Плохой, наверное, сегодня клев или не знаю. Сижу уже где-то, может быть, час. Будем ждать.